Новини медицини. Проблемна ситуація з лікарняними листами охопила багато населених пунктів України. На сьогодні центр первинної медико-санітарної допомоги не може отримати лікарняні листи. Чому розповів Юліан Проняєв? На сьогодні законодательні акти не змінені. Ті змінення, які в кабінет, кабінет міністрів України, вони не прийняті. Они в стадии. Это они ожидания. лежат с какого года? Ну, с прошлого года, с, с 2018 марта. года. С То есть год уже они лежат. Да, да. Ну на сегодня мы не имеем возможности получить бланки больничных листов по двум причинам. Это нет изменений в законодательной базе и нет у нас сертификата аккредитации. По законодательству нам не положено на сегодня проходить аккредитацию только через два года. Поэтому у нас бланков больничных листов нет. В данной ситуации, когда предусмотрели реформу медицины, и то, что мы сделали, наконец-то, мы чуть ли не самое последнее сделали, это центр первичной медико-санитарной помощи, то надо было предусмотреть, как они будут выдавать больничные предусмотрели в марта с марта месяца 2018 года, внесли изменения в постановление Кабмина, которое предполагает, что даже вновь созданные КП, они будут выдавать больничные листы. Тем не менее, по, по каким-то причинам нам неизвестным на сегодняшний день, с нашей стороны отправлены письма для того, чтобы нам разъяснили, как в этой ситуации действовать. Тем не менее, пока ответа нет. Если бы эти изменения сделали, то у нас проблем по больничным листам вообще никаких нет. То есть в данном случае это касается все изменений Змінення постанови каміна по різним областям действують по різному В Дніпровітровської області для в цій ситуації действують чітко по постановленню кабіна. Поки не змінень, пока ми больніші лісти вам не дадим. Паперовий рецепт по програмі Доступні ліки можна отримати тільки до 31 березня. З 1 квітня виписка ліків відбуватиметься в електронному вигляді. Ми також виписуємо доступні ліки. То есть рецепты за, программ, за государственной программой ⁇ Доступные лики ⁇ Напоминаю жителям, жителям города в том, что до 31 марта этого года выписываем рецепты по доступной лике на, на бумажных бланках. Просьба прийти до конца месяца, выписать препараты и получить в аптеках. С 1 апреля 2019 года будет выписка препаратов по программе Доступные леки в электронном виде. Жовтоводька міська лікарня отримала лицензию на медичну практику. Надалі керівництво планує пройти повторну акредитацію та отримати лицензию на наркотики. Мы подали документы еще 21 февраля. К сожалению, немножко тоже нам было неудобно, потому что январь начинался и годовые отчеты. Все полмесяца мы пробуксовали, мы могли бы чуть раньше сделать. Но ну, 21 подали, 28 было заседание Минздрава комиссии и с первого раза получили лицензию на медицинскую практику. Практику. Ну, на этом у нас не заканчивается. Теперь у нас дальше идет, нам нужно пройти повторно еще аккредитацию теперь уже КНП, и плюс получить лицензию на наркотики. То есть ну, работа пока не заканчивается. И плюс, учитывая, что мы уже получили лицензию, мы будем по новой регистрироваться в системе Health и готовиться к тому, чтобы хотим все-таки до 15 апреля подать документы на э, подписание договора с СНЗУ для того, чтобы с 1 июля вступить в программу по... безкоштовної діагностики до міста приїхали працювати три інтерни. Всі вони отримали службове помешкання з ремонтом та меблями. Хочу поставити в якщо є Михайловна не знає три інтерна, два мальчика і дівчат, які приїхали к вам, отримали служебне жилье уже да, на ліксівна, котрий От, отремонтировали за деньги бюджета. Ну для мене, як випускника института, который попал в город Сергів Посад. То, что сейчас дают детям, ну это просто, наверное, космос. Просто отремонтированное жилье с бойлером, с, с отремонтированной сантехникой, обои, там, окна там, и так далее. Поэтому мы свои обязательства выполняем. На каждую квартиру примерно 70 тысяч на ремонт, по крайней мере косметический, мы потратили. В дальнейшем мы также будем уделять внимание для молодых врачей, понимая, что их недостаток как на первичке, и на вторичке. И постараемся обеспечивать служебным жильем, как мы и обеспечивали. За останній час звернень людей з покусами від домашніх або вуличних тварин стало набагато менше. На минулому тижні зафіксовано один такий випадок. Нагадую, що щеплення тваринам робити необхідно. За цей тиждень до лікарні ветеринарної не зверталися в нас з приводу покусів для медичного нагляду та спостереження за тваринами, але до лікарні в нас було одне звернення дитина, хлопчика. З покусом він отримує лікування, антирабічну вакцину, ну по курсу. Собака домашня чи не домашня? Ні, ні. Може в нас по статистиці виходить більше покусів від домашніх собак по чому-то? Ні, цього разу це ну, тварина вулична.